Те, которые я кому-то писал, эти песни, которые звучали сегодня на концерте. Да, если вы эти песни как вы знаете, то вам гораздо проще будет угадать. Сегодня еще вот за первым столиком приехала Лариса из Киева. Мне очень приятно, что... Ой, Лида я. Людмила, блин. Лида. Ну, это третий раз ошибся, это уже чересчур. Вот как Бог любит троицу. Тогда надо. Вот так вот. И все, вопрос решен. Можно идти со сцены уходить. Я еду в Турцию. Уходите, вы же правда все песни. Обидно на меня. Обозвал меня чудной Ларисой какой-то. Да ладно, я простила уже. Проехали, да? Да, конечно. Проехали. Нет желающих больше? Песни знаем, но мы стесняемся. А что стесняться? Мне надо петь. Просто продолжить слова, не надо петь. Пример, конкурс, подержи, пожалуйста. Ладно, не буду, а то вдруг сразу прилипнет. Держи. Денис, как пульса. Оставьте слова для бумаги, найдите силы встретиться вновь. Она выиграла. Ну, желающих больше не добавилось, нет? Добавились мы. Ну, выходите. А мы здесь ходим. Ну, значит, игра надоел. Давайте сразу их отправим в Турцию. Нет, давайте так. Вдвоем. Так нечестно. Сразу. Вы сами. Потому что... Так, значит, вдвоем, да? Я не знаю, уходите. Ну, кто не поддержит? Ну, ладно, уговори. Давай. Я тоже. Лида. У каждого отдельно будет... Ты натянула на меня супермодный пиджак. Смотрю я в зеркало, на себя стоит какой-то мужик. Эти туфли для кого? И ходить же нельзя. Тебе все шик. Понимаю, для чего тебе мой искренний шок. Пусть я одет не по моде, но и так хорошо. Не закрывай, пожалуйста, девушка. Что ж ты плачешь? Перестань, все позади. Вытри слезы и прошу, ты в дом пусти. Мой запутался клубок, мысли пересох исток. Я просить мешок, верни любви платок. Нет, не надо, помолчи, да я скажу. И в глаза твои глаза ты не можешь открыть, когда от боли нет сил говорить. Когда спиртной вливаешься в прок, и ты ищешь нам толк. С годами привыкнем к отсутствию тех. Каким бы ты ни был, души твои грех. О них наверное, и мы не придем, только гвоздь забьем. Знаю я, что завтра будет день,
коротких зим. Знаю я, что завтра будет ночь, будет ночь. Значит, скоро снова будем жить, будем жить. Только надо... Долюбить. Долюбить. Что-что? Долюбить. Да, еще раз. Успеть долюбить. Ну, будем считать, убираем. Успеть долюбить, тоже хорошо. Так, счет, да. Пожалуйста. Счет. Нет, 0-1-1. Нет, 2-1. Нет, а у вас просто не было. А ей два. Она по земле, нигде другой такой.
из другого куплета. Отправили на срочку из другого куплета. Меня мотает по земле, и где другой такой не встретил. Я там не мог еще сильнее свою любимую песню. Все думаете, да? Давайте тогда вот такой. И плач, и смех. Последняя соломинка порою. Они пообещали любовь и грех. Не бойся, мое солнце, я с тобою. И светлые дни я убираюсь вновь. И завожу все новые тетради. Ира, давай, Ира, не выстрелите. Я скромная, я скромная. Много, не хочу чувствовать. Пока у меня не было. Когда? Когда-то, был я? Давай, я проверю. Я люблю твои глаза, люблю твои губы, за губами зубы, я люблю их тоже, по-другому быть не может. Я люблю твой носик, люблю твою... Ротик! Не будем, все, извиняюсь тогда вам. Я из тех, кто плывет по течению реки, кого помнят лишь миг. Я из тех, кто любим, в кого верят и ждут, но я все же один. Все знают. Давай дальше. И следующую песню. Потому что более неизвестно. Давайте вот такое. А сертификат там на сколько лиц-то? Может, вдвоем пусть поедут и все и дело с концом. На одного человека. Я не знаю жизнь, почему-то моя больно странно. Что не день? Недочет. Недочет. Следующую песню. Нет, конкурс нечестно отношусь. Хотим, но стой самый известный в своей песне. Нет, нет, он из того, честно, что уже звучало. Я, кстати, уже пою, да, из того, что уже было. Приснится же такое, черт возьми. Она его еще в сто раз сложнее. Жизнь так проходит, сердце не бродит, потому что нет тебя, кроме. Ты увезла ребенка от меня. Опа! Они на такие темы не говорят. Они на такие темы не говорят. Потому что там что-то не верила в меня. Точно тебе говорю, да? Поэтому они не учили. Ну, последнего сейчас. Давай. Ну так отказывайтесь и все. Я знаю, знаю, все пройдет. Как прикоснусь к себе рукой. Я разожгу
озер и слов. Неверно ходит их тобой. Ну, из известных они понимают. Придется им вместе ехать. Павел Иванович, что будем делать? Застрелимся. Пожалуйста, вы зашли в тупик. Или они не знают обе, или знают. А Павел Иванович идет? Давайте еще одну песню. Павел Иванович огласит весь список. Павел Иванович, может, я клубом пойду? А что, так я сказал, последний, а теперь разбираюсь. Скажи так, все, я пошла. Нет, я... Павел Иванович, Геннадий Круистрелова, приветствуем. Добрый вечер. Я считаю, что, ну так как, наверное, все-таки слабо, песни все знают Никодима, придется Никодиму самому ехать. Да, пусть это будет подарок. Мы как не знаем, серьезно. Это серьезно, это правильно. Да? Я думаю, тогда мы всем клубом так и решим, да? Пусть Никодим сам едет и отдыхает с кем он хочет. Все, тогда с днем рождения, Никодим, поздравляю. Удачи и хорошего отдыха. Спасибо. Я не знаю, насколько справедливо. Может, да, можно. Можно поздравить. Это киевский тор? Экспромт. Это донской. Киевский тор. Всегда светит. Душа болит, душа поет от счастья. С Украины. Гарри! Там терпа маловато. Я считаю, что для литра по маленьких силетам мало. Это еще не все. Самое интересное, а это какой, киевский? Торт покажешь. Это торт киевский, но он не совсем обычный. Не совсем обычный. Ну, чуть-чуть. Как котлеты по-киевски? Курица. Может, красивый. Давай. Какой, какой? Комбинат. Написано киевский. Что киевский. Вы видели? Ну, по-короткому. Нет, там не торт. Сейчас полетят? Да. Конечно, запечатан, он уже сделан. Ну, запечатан. Фабрики, я же выделала. Не, может, сейчас отсюда бабочки полетят? Нет. Просто встал. Почему у них? Это же не запечатан. Нет. Торт киевский, но такого торта больше не будет никогда, потому что это будет один единственный только сегодня. 200. Нет, никогда не догадается. Они по моей просьбе написали имя Никодим на киевском торте. Пожалуйста, запечатлейте. Никодим. Спасибо большое, спасибо.